Да, он на одном из видео, в общем, публично показывает телефон, хвалит его, говорит, что он китайский, если можно назвать компанию Huawei, и говорит, что его хакнуть невозможно. То есть... Хакнули Мадуро после этого. Ну и как бы иронично. Они не смогли хакнуть Huawei, хакнули самому, как что, Венесуэлу, да? Да. Нормально. И я вообще крайний противник этой ситуации, но то, что Мадуро сказал, поймайте меня, если сможете, Он так говорил? и они поймали, это очень смешно, если честно.